Темная ночь. Тишина. Только слабый свет фонаря за окном. Главный герой лежит в кровати, почти засыпает. И вдруг тихий, но четкий стук в окно. Тук-тук-тук. Он замирает. 10-й этаж. Там не может никого быть. Тук-тук-ток. Медленно садится на кровати, сердце колотится. Кто-то стучит. Может, птица, но звук слишком ритмичный, словно кто-то хочет, чтобы он посмотрел. Тук-тук-тук. Сильнее. Дрожащими руками берет телефон, включает фонарик, направляет на окно. В темноте за стеклом видно чьи-то пальцы. Бледные, длинные, царапают стекло. Он застывает, грудь сжимает страх, медленно поднимает взгляд выше. И тут видит лицо. Неестественно широкая улыбка, черные глаза. Оно смотрит прямо на него. Существо наклоняет голову, будто изучает его. А потом медленно тянется к ручке окна. Он вскакивает, резко дергает шторы, закрывая окно. Сердце бешено колотится. Минута тишины. Потом другая. Он тяжело дышит, может, показалось, повернувшись спиной к окну, медленно ложится обратно. И тут прямо у него за спиной раздается шепот. «Почему ты закрыл?» Резкий обрыв кадра.